Добрый день. Спасибо, Александр Николаевич, за такие теплые слова. Я постараюсь, чтобы аудитория не разочаровалась в этом деле. Да, мне очень приятно быть здесь сегодня у вас. Я прилетел из Питера сегодня и как раз попал на такую погоду, которая, в общем-то, полярникам нравится гораздо больше, чем холод. Потому что считается, что полярники холод любят, на самом деле не очень сильно. И вам это тоже, наверное, известно. В этой аудитории, конечно, это всем очень понятно. Вы знаете, я счастливый человек, могу так сказать. Потому что вот все перечисленное, возможно, не то что возможно, наверняка могло бы случиться со многими из вас, но, как часто бывает в жизни, желания и возможности не совпадают. А у меня они, вот чуть-чуть пока совпадали, поэтому у меня, собственно, выбор жизненный был не сильно широкий, когда я учился в школе, я мечтал пойти по стопам отца, он моряк был, вот, и полярником стать, потому что настольная книга у меня была Джек Лондон, и, в общем-то, его герои были моими кумирами. И, в общем, получилось так, что после... Я пытался пойти в мореходку, там Макарова не очень сильно там, по зрению не пошел, вот, и попал, вернее, прошел в институт ЛЭТИ, это такой электротехнический институт, есть в Питере, кто знает, только потому что сказали, что оттуда тоже есть возможность пробиться в океан. Вот, и после окончания буквально сразу же, в общем-то, получилось так, что когда распределение же было, и было, в общем-то, место в Росгидромете, одно Росгидромет, как раз наша ведущая организация, которая занималась работой в Арктике и Антарктике. И я как бы в таком, в общем-то, замиранием ждал, когда дойдет моя очередь, это по успеваемости распределения. Передо мной было 7 человек, я думал, сейчас по месту кому-нибудь улетит, и я останусь ни с чем. Но, слава Богу, передо мной были отличники, которые предпочитали, чтобы работа была недалеко от дома. В общем, короче говоря, получилось так, что я пошел сразу со студенческой скамьи, ну, уже закончив этот институт, попал в Арктический институт. И работал там, это был далекий 73-й год, и в первую мою экспедицию в Антарктиду как раз пошел в 73-м году в качестве начинающего ученого. Потом были долгие 15 лет работы в Арктическом институте. Я зимовал в Арктике и в Антарктике, занимался тем, что измерял толщину морского пресноводного льда с помощью радиолокационных систем, которые мы сами конструировали, устанавливали на самолете. Вообще в этой работе меня, конечно, привлекало процентов на 60 возможность побывать в Арктике и в Антарктике, чем, собственно, наука. Хотя, собственно, и науку мы не забывали. Последние проекты, в которых я участвовал, это проекты по строительству нейтринного детектора на станции «Восток». «Восток» — это станция замечательная. Вы про нее слышали, про это озеро. В разделе вот тоже радиолокация. Это был 85-86 год. И вот как раз возвращаясь из этой экспедиции, я получил такое загадочное уведомление, что возможно, так подчеркиваю, что ты будешь участником какой-то экспедиции через Антарктиду. Толком никто не мог мне сказать, куда и зачем и когда. Но это настолько было как бы желаемое, что я в это не верил, естественно. Но когда я прибыл в Владивосток, мы пришли в Владивосток, мне там наш представитель Арктического института сказал: готовь быстро документы, ты, значит, здесь, пока тебя не было, пока ты носился в Антарктиде, здесь поступил запрос от некой организации о предоставлении советского участника в состав международной экспедиции, которая предполагала, планировала перейти Антарктиду по самому длинному маршруту, известному с использованием собак и так далее. Вот, но, вы знаете, как бы я, естественно, я вам сказал, что это была всегда моя мечта, вот, но в отличие от моей жены, да, они позвонили, руководство института имело неосторожность обрадовать ее по телефону. И я услышал все, что она знает, то, что значит, она сказала по этому поводу, думает, я не успею вернуться из Антарктиды, значит, уже куда-то готовился. Но события развивались, на самом деле, ну, в общем-то, по такому сценарию почти что детективному, потому что трудно было представить, что, в общем-то, ну, это 87-й год, это Советский Союз. До сих пор, в общем-то, не сильно понятно, почему именно меня туда назначили. У меня есть заготовленный, правда, в течение многих лекций ответ, мое предположение на эту тему. В чем? Собственно, я ничем особо не отличался, среди там 2000 сотрудников в институте были, ну, там половина была моего возраста. Ну, там критерии отбора в ту пору вы знаете, какие были, наверное, предполагаете, там обязательно семейный человек, кандидат наук, там имел бы опыт в Арктике, в Антарктике, но таким критериям отвечало довольно много народу. Ну, то, что я не знал английского языка, наверное, это сыграло определенную роль, поскольку я тогда, они были уверены, что даже под пытками я не буду никаких
секретарь Росгидромета. И тем не менее, значит, получилось так, что в июле 1987 года меня приглашают в Москву на встречу с Этьеном. Этьен как раз был тот человек, Жан-Луи Этьен, французский доктор, путешественник, который, собственно, с запросом и обратился через МИД СССР, прошел запрос в Росгидромет, поскольку Росгидромет Антарктида это тоже практически, вот, чтобы представить там, в течение 10 минут какую-то кандидатуру. Вот меня выбрали. Я поехал в Москву, и там, в аэропорту Шереметьево, встречал Этьена. Я представлял, что Этьен до этого, чем он учился, он в одиночку сделал сольный проход на Северный полюс в 1985 году. Вот, я смотрел, я не знаю, как он выглядит вообще, потому что смотрел на уровне своих глаз примерно такой. А вдруг ко мне как подходит здесь, был такой небольшого роста человек, у меня табличка была Этьен. Вот, это я и есть. Короче говоря, я, кроме русского и отчасти грузинского, поскольку рост на черном море никаких языков не знал, тем не менее мы общались, были в Росгидромете, да. А тут параллельно почему детективная история, потому что в ту пору, вы знаете фамилию Шпарова, да, слышали? Вот Тима Шпаров был тогда единственным советским человеком, который был известен на Западе как путешественник. И, естественно, он мечтал пойти в эту экспедицию. Более того, своей командой он в этом аэропорту встречал Этьена, чтобы его перехватить. Такая была, да, коллизия. Но мы как-то успели, я и сотрудник Росгидромета, подхватили Этьена, ничего не подозревающего, тоже такая здесь есть такой триллер. Вот, привезли в Росгидромет, и ему сказали, если ты хочешь, чтобы в крайнем участке маршрута этого от станции Восток до берега воспользоваться услугами советской антарктической экспедиции, то вот кандидат сидит. Если ты кого-то другого выберешь, то никакой помощи от Советского Союза в Антарктиде не будет. Этьен как дипломат, французы дипломаты сразу. Какой Шпаров? Вот он. Короче, вот был Париж, там я встретился в сопровождении сотрудников Гидромета, меня дома не пускали. Вот, там встретился со Стигером, это американский Стигер, этот второй, как бы, основатель этого проекта, инициатор. Вот, и я был первый русский, которого он видел. Он немножко меня боялся. Меня вообще-то боялись, потому что я говорить не мог, но улыбался. Это значит, что зачастую народ пугает. Вот. И потом я имел относительно, слава богу, хождение на лыжах, поскольку я говорю, что всю школу, отец у меня плавал, и был грузинский пароходство, там снег попадает, значит, 4 года по праздникам, поэтому там никаких лыж не было. То, что я чему я научился, это в Питере. Вот. Но мне сказали, что помимо лыж еще неплохо бы выучить английский язык, чтобы с кем-то общаться, кроме собак. Но вот, тем не менее, я вернулся, да, весь такой нацеленный, хороший. И вот в 1988 году меня пригласили уже на тренировочные сборы в Миннесоту. У нас там должна была быть подготовка к экспедиции. Я сегодня вам специально расскажу про Гренландию и про Антарктику. Про север вы знаете. Если будет желание, завтра про север расскажу. Вот, потому что действительно повезло, я в своей жизни пересек все, что можно пересечь. И Гренландию, Антарктиду, Северный Ледовитый океан, и в Канадской Арктике очень много. Вот, а потом дальше мелкими экспедициями на поле занимался. Вот, то есть я расскажу о главной экспедиции своей жизни. Эта экспедиция называется Трансантарктика, но ей предшествовала Гренландская экспедиция. Вот об этом, если вы позволите, я присяду, да, чтобы я не надоел. Можно, да? Будет это беседа, не доклад, а беседа, я очень люблю. И главная просьба к вам, пожалуйста, копите вопросы, я очень люблю вопрос. Ладно? Я пересяду сюда. Здесь микрофон. Работает, слышно, да? Итак, вот я назвал этот, да, не удивляйтесь, это у меня презентация по электронной, я довольно много выступаю в школах, вот, поэтому здесь надписи, соответственно, ориентированы на школьную аудиторию. Но аквалярных дети, я думаю, что возраст здесь значения не имеет. Вот это у каждого из нас есть полюс свой, это первые строчки одного из моих стихотворений, которое написал на борту самолета Ил-18, когда мы летели на Южный полюс. Продолжение такое. У каждого из нас есть полюс свой, и каждый выбирает сам дорогу. Возможностей так мало, и так много распорядиться собственной судьбой. И я все время, когда выступаю в аудитории, говорю, ребята, вот сначала про сколько полюсов вы знаете? Я вас не буду учить, да, потому что были серьезные люди. Значит, разные вопросы, ответы. Я говорю, совершенно не обязательно понимать полюс так буквально, как понимают многие. Для каждого свой полюс, в том смысле, у каждого есть своя цель в жизни, и вот ее надо стараться достичь. Итак, вот здесь я, собственно, в интерьере портрет, значит, и как бы слова, которые я прочитал.
Итак, мы с вами начнем с гренландской экспедиции, которая была прологом большой экспедиции через Антарктиду. Почему выбрали Гренландию? Потому что Гренландия лучше всего, адекватнее всего моделирует условия Антарктиды. Самый крупный остров. Если я вам скажу, если полярник, даже опытного полярника с завязанными глазами привезти в Гренландию, ожидание, потом привезти в Антарктиду, он не отличит сразу, где он находится. В Гренландии, в Антарктиде. Такой же ледник, такие же ветра, и, в общем, поэтому мы решили пройти для того, чтобы как бы испытать себя, собак, снаряжение, пройти сначала Гренландию. Вот я вам покажу здесь, какие маршруты через Гренландию. Вот Нансен, мы как раз совершались делать экспедицию, собирались в 1988 году, ровно через 100 лет, когда его первым пересек величайший полярный исследователь всех времен народов, Фритьёф Нансен. Вот его маршрут был такой. Это 8. А после него, значит, были многие попытки, но, во всяком случае, по Меридиану Гренландию никто не пересекал до Уэмуры. Такую фамилию, если вы не слышали, был такой известный японский путешественник-одиночка, который, у него маршрут был Канада, Северный полюс, Гренландия вниз. Но он дошел до полюса, потом понял, что не успевает, его самолетом довезли, и он стартовал с севера и шел на юг. И это была, в общем, тактика не очень правильная, поскольку он шел навстречу весне, и в конечной части маршрута он столкнулся с такими явлениями неприятными, как мокрые снегопады, дожди и так далее. Поэтому мы решили, что мы пойдем с юга на север. Собственно, вот наш план был с собачьим упряжкой пересечь Гренландию примерно 2200 километров по маршруту. И мы стартовали в апреле, ну, собственно, вы знаете, что март-апрель-май такие самые ходовые месяцы в Арктике, там уже погода наиболее стабильна и ледовые условия лучше всего. Поэтому мы стартовали именно в апреле. Здесь вы видите на момент нашей высадки на вертолете, мы перелетели через хребет по 16 километров, чтобы нас привезли к леднику. И вот здесь вот такая разгрузка собаки. У нас было 3 упряжки. по 12. У нас у кого это? Я вам назвал такой фамилию Тьен Стигер. На самом деле в этой экспедиции участвовали еще, по меньшей мере, 2 человека, которые были потом уже в Антарктиде. Это японец, вот здесь вот, и у нас о них чуть подробнее расскажу позже, и англичанин Джефф Сомерс. Вот начало маршрута. Ну, собственно, видите, как я и говорил, что Гренландия огромный ледниковый щит, купол, надо на него подняться и дальше шуровать по нему, там, в общем-то, невзирая на лица, снега и все остальное. Что мы, собственно, делали. Но, естественно, вот как вы видите здесь, никогда мы на собаках не ехали. Собаки везли весь груз, а мы шли на лыжах рядом. Причем у меня была задача отдельная, поскольку я на лыжах, я бы сказал, не сильно хорошо катался. Я, в общем-то, сознательно последнюю 1000 километров поставил занял позицию впереди идущего, так называемого поэтмена, вот, чтобы, собственно, наловчиться как ходить на лыжах нормально и заодно ориентироваться. Тоже непростой вопрос. Вот. И вначале у нас была киносъемочная группа. Завтра, если будет желание, я покажу вам кусок фильма об этом. Значит, киносъемочная группа, которая везла свое оборудование, и поэтому на начальном этапе 300 километров до столицы Гренландии, города Гатхоп, я вез их снаряжение, у меня была своя упряжка, небольшого количества собак, которая не сильно слушалась хорошо. Ну вот и сейчас пойдут кадры, которые потом будут еще повторяться много раз в Антарктике, на них не буду сильно останавливаться. Естественно, вот собаки у нас ночевали, как вы понимаете, на улице, мы их так привязывали вот таким образом, значит, и слава богу, если был снег, и их за ночь заносило, так что им было не холодно, вот когда хотя собаки очень и очень морозостойкие, там у нас всякие были, и хаски, и маламуты, и повесть метисы, больше было, у них лучше рабочие характеристики, на самом деле. Вот, как самое опасно для собак, когда нет снега, когда сильно дует, и они на льду, могут, конечно, подмерзнуть. Мы также испытывали разного рода палатки в этой экспедиции. Ее цель, еще раз говорю, была тренировочная, так неплохо, да? 2000 километров. Тренировочная. Вот палатка, которую предложили французские наши участники, и она внутри напоминала дамский будуар, там толщиной делала таким розовым шелком для того, чтобы было красиво. Вот. А вот этот черный лоскут, значит, по предположению дизайнеров, он должен был сыграть такой участок абсорбции солнечной энергии, который ни черта нет на самом деле. Там, в Антарктике действительно работает. Там темного цвета палатки действительно внутри тепло. В Арктике при таком низком солнце это не дает ничего, кроме того, что в палатке темно, как у
темно. И там, в общем-то, на ощупь встаешь, и там все ищешь, в общем, эта конструкция не пошла, естественно. Вот Джефф, он, как все англичане, консерватор, он предпочитал пирамидальную палатку, вот у него была такая, ее довольно легко ставить, но относительно трудно завязать через этот рукав, который все снежный, надо завязывать и так далее. В итоге мы использовали два вида палаток, которые откупорная была и вот такая. Ну, в Гренландии, кроме того, что на Антарктиду все похоже в виде, так сказать, ледников и всего, то и погода там, между прочим, дается знать. Вот такие пурги были в начале довольно частым явлением. Вот. И собаки, конечно, страдали. Собаки, смотрите, замечательные. Видите? Такие мощные, там по 60 килограмм, такие здоровые собаки. Ну и проблема, конечно, в том, когда сильно ветер в Антарктике, мы особенно с этим столкнулись, снег набивается в шерсть и превращается в лед, собаки укусывают его вместе с шерстью и зачастую обнажаются до кожи лапы. То есть здесь очень такая ситуация непростая. И еще раз, Стигер, да, мой брат. И, к сожалению, все собаки, они уже не живут, уже времени прошло очень много, это, еще раз говорю, 88 год. Но, конечно, общение с собаками, оно позволило, конечно, сохранить такой очень хороший дух, командный дух у нас. Самолет Федотер привез нам через 300 километров, привез нам продовольствие для себя, для нас и для собак, и забрал киногруппу. Вот нам предстояло у нас из 2200 километров, первые 300 километров были киносъемочные, так сказать, тренировочные, а дальше 1800 мы шли уже в автономном режиме. В общем-то, чтобы вы знали, многие, наверное, знают, автономный режим с собаками осуществить довольно длинный, осуществить очень трудно. Почему? Потому что собака съедает примерно килограмм в день корма, который мы везем. 12 собак, трудно догадаться, что 12 килограмм в день. 30 дней это 400 килограмм. Только собачьего корма. Только. Не говоря уже про наш, про палатки, про печки, про всякую требуху. То есть стартовый вес собак на месячный перегон, стартовый вес упряжки где-то 500 килограмм. 500 килограмм 10-12 собак они тащат, то есть они тащат вес равный собственному. И не просто дергают его и останавливаются, они тащат его 9-10 часов в день без перерыва. Практически раз там, в неделю, в 10 дней был отдых. Поэтому, конечно, мы знали, что нам предстояло пройти 1800 километров, около 45 суток. И, в общем-то, мы знали, что, в общем, мы сколько бы ни брали корма здесь, вернее, мы не могли, просто были ограничены количеством корма, мы знали, что мы в конце пути столкнемся с проблемой кормления собак. Вот корм был в таких вот коробках, как вы видите. Вот каждая коробка 35 килограмм, там было 30 кусков. У нас питание собак нас спонсировала известная вообще в ОС собаки или кошки, фирма Hills, знаете, это такое. Вот, но она специально сделала вот такую калорийную для нас пищу, для собак, я считаю одинаковыми с собой. Примерно 6000 калорий на килограмм. Такая была. А вот наши портреты в интерьере, видите, какие наши симпатичные. Здесь ребятишки. Это Этьен как раз, это один из наших. Вот Кейза, Уилл Стигер, Джефф, это Чучи, это Хэн. Это всех собаки, естественно, помню по именам, хотя их было добросить. Они как составляли наши, они были нашей основой, без них, конечно, ничего бы не получилось. Ну, это просто кадры, как собственно, здесь вас, жители Севера, не сильно этим можно удивить. Но, тем не менее, когда холод везде, видите, когда нет возможности нигде укрыться, ты же в палатке, когда ты ее ставишь, там температура такая же, как на улице, единственное, что она защищает от ветра. Это, конечно, большой плюс, потому что ветер убивает, на самом деле, все. Вот. И этот холод, это его психологическое давление, особенно если месяц, два, три, и даже мысли о том, что ты даже рукавицы снять не можешь, потому что сразу все замерзает, он вообще действует. Как сказал великий Нансен, холоду привыкнуть невозможно, его можно терпеть. Вот я про что говорю, видите, вот здесь вот эти вот штуки, вот если пурга кончалась, то собака могла сама себя освободить от такого снега, валяясь в снегу, но если вот в Антарктике вообще был кошмар. Там дуло у нас первые 63 дня, дуло вообще через день. И они не могли освободиться, и это все приходилось. Мы даже в Антарктике даже скалывали дорогу, панцирь такой, ну как скалывали, имеется в виду, что просто отколупни. Ну и борьба с палатками, это, конечно, извечный балет, там, и главное, чтобы ничего не улетело. Вот. Ну, эта палатка ей лучше ставить, конечно, потому что ей удобнее ставить, быстрее. Значит, здесь вот тоже майский чай, в мае, несмотря на то, что, казалось бы, уже все приличные люди должны
быть в тепле, на самом деле там еще Тула прилично. У нас в ту пору не было GPS, как равно и в Антарктике не было. Поэтому традиционный способ навигации, как тут секстант, в общем-то, ориентировались по Солнцу. Это довольно удобно, если оно есть. А если даже его нет, и оно проблескивает, то все равно можно себя подправить. Вот там, как раз видите, вот один егерь, он был лидер профсоюза, вот он, значит, собачьего, а остальные парни лежат у нас. Я потом, чтобы не повторяться, когда буду говорить, я вам расскажу побольше немножко об этих удивительных существах под названием гнездовые собаки. Вот, пожалуйста. Но это, кстати сказать, самый лучший вариант, когда заносится по едом тепло, а это вот лицом к лицу. Это постановочный кадр, я попросил наш фотограф, чтобы я так, изобразил. Но я на самом деле от души так, в общем-то, изображал. Ну и, конечно, после пурги, собственно, опять же в этой аудитории, что значит раскапывать снег, не надо говорить ничего. А вот дальше вот такой маршрут, то есть поход был в таком виде, как видите, впереди мне представители социалистического лагеря выдали костюм Pink Floyd, это вот розовый, с этим с красным флагом. Вот. Я не посрамил отечество, у меня вот, и на спине был, кстати, красный флаг, чтобы никто не перепутал. Вот. И так вот мы шли, я шел впереди, со мной шли ребята. А вот эта история очень интересная, конечно, там слева на верхнем углу там такое строение. Через неделю после нашего старта мы находились в середине Гренландского щита, ну, естественно, пустыня белая, ничего. Стигер он говорит, я в ту пору уже могу кое-что понимать. Мне нужно позвонить в офис, он говорит. Я сначала посмотрел на него, думаю, ну, у нас даже в городе, чтобы откуда позвонить, тогда еще будки даже были все готовы. Где он хочет собирается звонить? Спокойно, он говорит. Через день смотрим, на горизонте появился такой, как снежок лежит. Потом ближе, подходим, вот гигантская станция, радиолокационная станция дальнего обнаружения советских ракет в Гренландии. Это американцы в холодную войну сделали такую цепь станций, называют Дюлайн. Она шла вдоль всего побережья Канады и Гренландии. То есть, чтобы если мы полетим с вами оттуда, с той стороны, чтобы нас засечь. И вот это шестиэтажный дом, огромный. Мы подвалили туда, вот, и там лестница вела наверх. Значит, мы, конечно, собак припарковались, значит, идет первый стигер, а состав станции спускается снизу, парень Джон, вот этот вот, начальник, американец. Спускается стигер, вел стигер в США, потом Этьен. Значит, Этьен, Жан-Этьен, Франция. Тут я доверчиво свою говорю, Виктор Боярский, Советский Союз. И тут этот парень, он на минуту теряет дар речи, значит, вообще в Гренландии русских вообще не было, и тем более на станции. Ой, стоп, я должен позвонить в Вашингтон, кто не знает. Остановил всю процессию, побежал наверх, потом с печальным лицом минут через 5 выходит и говорит, вам нельзя, то есть мне, лист, да. Значит, всем можно, мне нельзя. Значит, ну, конечно, наши полярники, может, да. Ему нельзя, и нам нельзя. Мы поставим лагерь рядышком. Те чувствовали так, там же не придурки все, полярники, это понятно, что они чувствовали, что как пришли люди из пустыни, выходят в пустыню, их здесь не угостить, это вообще западло, даже если он с красным флагом на груди. Вот. Ну, поставили лагерь рядышком, они, конечно, загладили свою вину достойно, они привезли там очень много симпатичных напитков. Вот. Мы здесь развели костер, было холодно, градусов 30, но все равно мы так сделали такой барбекю. Потом слово, как у нас, собственно. Они сказали, слушайте, дизельное у нас не секретное, пойдемте в дизельное. Пошли мы в дизельное, там продолжили до утра, было братание, обмен свитера, что-то, короче, к палаткам приперлись уже так совершенно никакие. А на утро надо дать им должное, а он понимал, Джон, что значит, он привез нам так, пиво. Вот, я ему отдал свою куртку с красным флагом, не знаю, носит он ее, нет? Тем не менее, вот так это было в Гренландии. Ну, а здесь просто вот одна из тех неудачных конструкций палаток, которая не имела этих вокруг фартуков, куда там очень важно, когда с палаткой с двойным слоем, то надо, чтобы снег не имел возможности проникнуть между слоями, что и получилось. А у этой палатки не было просто, в принципе, фартуков. Поэтому что случилось, я назвал это днем Помпеи, мы со стигером были в палатке в одной, и он его ночью там пурга задула, все, и сломала палатку, продавила, его еле оттуда вытащил. Но паруса, на самом деле, Нансен использовал паруса, чтобы немножко облегчить, так сказать, груз на, но у него не было собак. Мы здесь чисто киносъемочку поставили. И вот мы прилетели то есть через 64 дня мы пришли к точке финиша, ледник Гумбольдта, и я вам сказал, что действительно нам не хватало уже последние 5-8 дней, и корм собачий кончился. Мы его рационировали, все равно было очень мало, мы свой корм давали. Собаки ели все, что вот отличается от снега. То есть там нельзя было ничего ставить на льду, чтобы
снимать приходилось, потому что были очень голодные. И здесь случилось то, что я, в общем, в книге описываю так довольно, поплатился за свое такое легкомысленное поведение. В общем-то, я бежал впереди на лыжах, уже был спуск к леднику. Погода, как и здесь была, там, не знаю, градусов 10-12, солнце, скольжение прекрасно. Я бежал и упал. Но упал, ну, бывает, упал, и со мной упряжка бежит, моя, причем, которую я тренировал тогда, с Джеффом. И я упал, мне сложно встать, и я решил полежать на спине, подождать, пока они меня, до меня добегут. Скрестил еще лыжи, эта картина, то есть валялся на спине, смотрел на небо, и вдруг эта упряжка, там впереди бежал молодой Хак, его звали Хак, не говоря ничего, вцепляется мне в шею, сюда вот, и в плечо, и в гору, в шею, сзади, бамс. И если бы, это было настолько неожиданно, потому что ездовые собаки, они очень лояльны к людям, и отличительная черта ездовых собак, вот видите, сегодня их было, там любой, даже посторонний человек может подойти, она не будет агрессивная, она... Потому что так у него генетически заложено, что человек для нее это все в этом мире, поэтому особенно взрослый. А здесь получилось голод, и я спровоцировал, я был убегающий добычей, и еще скрестил эти лыжи, как олени, не знаю. Короче, он меня схватил сюда, вообще было очень неприятно, я сказал, даже больно. Но спасло меня то, что рядом с ним был, это молодая собака, рядом был Честер, это 9-летний пес, который уже прошел в огонь и воды, и он остановил, он встал, вся упряжка любопытная, тоже поесть стала, сгрудилась так вокруг. И вот эти там сколько там секунд, Джефф пришел в себя, вот, побежал и оттащил собак. В общем-то, это был такой случай, да. Потом мы прибыли здесь на конечную точку. Здесь тоже отвлекусь немножко, потому что я детям часто говорю о пользе знания английского языка. Здесь пользу каждый раз. Практической пользы. Они говорят, вообще практической. Например, когда мы обсуждали, еще перед стартом экспедиции обсуждали, оказывается, я вообще прислушивался, мое поведение, поскольку я язык знал очень плохо, я смотрел, как говорят, что делают другие, старался, в общем-то, говорить так же, зная, что, может быть, они не ошибаются. Вот вопрос был о том, что бы каждый из нас хотел получить от спонсоров на финише экспедиции. По кругу вопрос был пущен, и Стигер сказал розы, но я даже не знаю еще английский язык, понятно, что это цветы. Вот. И я сказал тюльпаны, да. Ну так и понял, цветы. А меня спросили, а я, естественно, кроме роз, тоже не знал никакого слова по-английски, сказал розы. И забыли про это. Мы шли, но собаки, не только собаки были голодны, мы тоже были, я бы сказал, мягко говоря, голодны в конце этой экспедиции. И вдруг, буквально дня за 2 до финиша, Стив говорит, вот сейчас мне привезут, вот привезли какой-то пирог с утиным паштетом, какой-то фигня. Я говорю, какой, подожди, как это, а эти, какие тюльпаны, какие? Я давно уже по радио изменил заказ. Он-то изменил, а я нет. И когда мы пришли на мини, представляете, эта картина, прилетает 3 твинота со спонсором. Наш спонсор был Хронопост, французская фирма, типа DHL, вот этого экспресс-почта. Значит, закрывается дверь, там такая дама, значит, выглядывает, и говорит, кто Боярский? Я говорю, я. Она поворачивается в чрево самолета, и извлекает мне 11 парижских роз, вот прямо с этой, с росой еще, высоких таких, и дает. И я с этим продаю, идиот, стою, значит, ездить нельзя, значит, а тут Стигер следующий, ему дают прилично вполне такой кусочек этого паштета с бутылки вина, он его хватает и с урчанием бежит, но на саде бежишь. Короче говоря, цветы я поручил там, и, конечно, дети, учите,